Привет! Давайте сегодня научимся по-немецки смеяться, улыбаться, кашлять и покашливать. Для этого мы используем мимику нашего лица. Представьте, что вы хотите громко засмеяться, начиная со звуков из слога «ла». И потом вы смеетесь как «хе». Давайте попробуем громко вслух. Ла-хе-хе, ла-хе-хе, лахен. По-немецки лахен — это будет смех, смеяться. А теперь представьте, что вы хотите это сделать с натянутой улыбкой. Вот так. Лехехельн, лехехельн. Получается лехельн в конце льн. Это уже улыбка, улыбаться по-немецки. Кстати, раньше это было производное от слова лахен, уменьшительно-ласкательный смех, то есть такой себе смешочек. А сейчас это уже отдельное слово. Лехен, улыбка, улыбаться. По такому же принципу мы можем выучить слово кашель, кашлять. Давайте попробуем покашлять со звуком и слогом ху. Хустен, хустен. Получаем такой солидный кашель. А если же вы хотите покашлять интеллигентно в ладошку, тогда мы будем использовать слово хюстельн, уменьшительно-ласкательное от хустен. Хюстельн, хюстельн. Вот так вот мы с вами можем смеяться, улыбаться, кашлять и покашливать на немецком языке. Но, пожалуйста, не кашляйте, будьте здоровы и подписывайтесь на мой канал. Здесь много интересного о немецком языке.